из Хиросимы бежит за водой. Девочка из Хиросимы болеет войной. И больно, и вяжет, ей просто хотелось воды. Девочка из Хиросимы скулит у горы. Так хотелось нагнуться и взять тот белый цветок. Так хотелось взглянуть и увидеть, как летит мотылек. Но рёвы моторов реальные, а вовсе не сны. Девочка из Хиросимы не хочет войны. Туберкулезный плевок на татами схаркнет ее мать. Слюни с кровью повсюду, но ей ничего не понять. Всюду голод, разруха, отец вывод в зимской земле. Самолет что-то сбросил большое к ее голове. В небе вспышка и крики людей стеклобитого звон. Человек — это мразь, породившая грех.